привет! Сегодня мы проходить метель. Мы начинаем с первого. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Это была метельная шутка. Уснул. Мы начинаем играть. Так, сразу ручки. Ну, нужно. Ну, тут есть отмычка. Нужно выбираться отсюда. Так, сначала мы берем лампу. И играем где-то тут молоток. Я не помню, где молоток. Будем искать его еще. Первый канал. Тут только игры. Это вообще нет. Я не помню, я проходила такую. И закончил ее. Где вообще? Вот и молоточек. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну так, почему это? Все хорошо. Эта веревка не могла упасть сама. Как я мог забыть? Как убрать? Веревка там. Еще подсказка. Ну, теперь вторая часть. Часть. Окей. Ничего не. Сейчас. Вот так уже все. 7, 3, 5. Хорошо. 8, 7,
3, 5, 6, 8, 7, 3, 5, 6, 8, 7, 3, 5. Лифт, дверь. Боюсь, что он увидит. Ну да, он еще увидит, покутим. Давай. Это же будет пулька. Что-то здесь не так. Да ничего, ну дверь открыта. Все, давай убивай меня. Эта веревка не могла упасть сама. А что на веревку? Ну, на этом мы заканчиваем. Всем пока.